Не, не, не. Близится к завершению. Скачка на 15 километров старшего лжи, старшего возраста местной породы. Ветер поднялся, пыль. На довольно сложные условия, еще жара. И сейчас в лидирующих довольно интересно складывалась скачка. Почти всю дистанцию лидировали четыре представителя джида Заиграева, Кяхта и Селенгинск. Но вот сейчас на девятом круге как бы ожидалось, что почти со столба ушедший в отрыв джидинский паренек джидинском, на джидинском, джидинском скакуне как бы загонит его да, лидирующая группа. Но сейчас ближе к завершению девятого Девятый круг завершился и выходит на финиш. Сейчас будет выходить на финиш, но это мы видим последнего. Не надо пугаться, его приветствуют зрители за мужество, его стойкость к победе. Его лидеры сейчас у нас скрылись в пыли. Складки местности выходят на завершающий поворот. И Джидинский скакун, Джидинский конь с молодым, с измененным пареньком очень значительно, очень сильно оторвался от своих преследователей. Хотя как бы ожидалась борьба на финиш, но сейчас идет борьба лишь за вторую, третью позицию. Но тут, сколько сказать, 10 корпусов принесет, приносит он своим преследователям, ну, порядка 4-5 фарлонгов, это где-то около 50, наверное, метров серьезных преимуществ. 15 лет. Ну, грамотно, грамотно построил. Еще, еще, один круг. Вот от этого столба остается еще один круг завершающий. Дал повод, совершенно дал повод своему а вот сейчас мы видим, лидируем группа лидеров, но борьба идет уже за второе, третье место. Вряд ли они посмотрим спину вот спину уехавшим Жакеем, спину уехавшим, жокеем, спину уехавшим Мы видим, Такое значительное серьезное, серьезное преимущество имеет Джидинский представитель Джидинского района. Ну да, 4-5, а то и больше Фарлонга. Расстояние больше 50, много больше 50 метров. Уже чуть ли не 100 метров, наверное. Послушаем сейчас судью информацию. А, ну это не удивительно, это знаменитый джидинский халзан, который действительно выиграл так много всего. Сменил столько жакеев. Представитель джиды, что поэтому... Поэтому неудивительно. Халзан это очень опытный боец с каковой.